Кто там стучится? Так, здесь никого нет. Так, фух. Почему везде выключился свет? Так, взять свечки. Что вообще творится? Не понимаю. Фух. Сам по себе телевизор включился. Везде свет включился. Фух. Пойду посуду помою. Фух. Интересно, а почему они не в звонок звонили, а именно стучались? Кто там звонит? Алло? Ах, ну да, носить у бабушки. Да, нет, мне не страшно. Да, пока. Одна дома сегодня ночью. Так, ну все, надо уже ложиться спать. Ну все, так, надо везде выключить свет. Так, надо убрать журнал и спать. Я же свет не выключила. Ну все. Кто там? Кто там? Так, лучше бы мне позвонить маме. Алло, мам, ко мне кто-то стучится. Ага, приезжай скорей. С ума сойти не проедешь. Ладно, позвони вам соседке тогда. Ага, спасибо. Фух, сейчас соседка напротив придет. Соседку напротив, что ли? Я же сказала, я позову ее. Кажется, пришла. Кто? Да я, соседка с первого этажа. Входите. А почему вы? Ко мне должна была прийти соседка, тетя Марина напротив. Я пришла, она трубку не берет. Сейчас я везде свет включу. Ну и чего же ты боишься? Ко мне кто-то стучался. Да не может быть такого. Что ты врешь мне? Не вру. Давай я тебя уложу спать. Так. Спи. А вы потом везде свет выключите. Выключу. Кто это? Вот что же я вам и говорила. Что такое? Ай! Подожди, сейчас я возьму свечки. Слушай, позвони маме своей. Хорошо. Она ответила, дай мне трубку. Алло. Да, привет. Короче, к нам тут стучался, потом вскочили короче, Эмили ложила спать, и потом кто-то постучался, и везде выключился свет. Да не может быть такого. Мам, везде свет включился. Эй, мам! Дайте код. Алло. Пип. Дайте-ка я перезвоню. Мама не отвечает. Какой-то неизвестный номер.